пробке на МКАДе. Впереди миллион машин и столько же сзади. Ну вот так, и хорошо, и добавить витамины и минералы, это выгодно. И это правильное кормление, больше молока, больше здоровья. Ну вот и все, то есть это увеличивается. Блин, что это так весело. Ну всего доброго, до свидания. Наплодили уродов. Вот уроды. Прямо передо мной огромная попа КамАЗа. Я парю в облаках, в облаках выхлопного газа. Русская техника. Вот поэтому мы все в Москве такие злые. Сука, бля, не трогайте нас. Вот поэтому мы все в Москве такие злые. Сука, бля, идите все нах. Ты знаешь, с кем ты базар, ты знаешь, кто я такого? Я тебя располовину схвачу, рот порву сейчас тебе напополам здесь. Располовину тебе, ты знаешь, с кем ты базаришь, вообще знаешь, что это сходно. Я тебе здесь не пропустил. Ты слышишь, ты иди сюда, ты знаешь, с кем ты базаришь, ты. Тебя говорю, ты понял, куда ты балаешь? Какая харизма! Вы лучший экземпляр! Нужно успеть в 9 утра на работу, чтобы там быть в понедельник. Я выезжаю в субботу, я в салоне вожу пластмассовую бутылку, но немного всегда попадает мне на ботинки. Также есть у меня пластмассовая коробка. Очень жаль, что теперь запрещена тонировка. Ой, мама, мама, мента меня газует. Палочки что-то колдуют. Как мне сказать, он за мной. Я специально еще шумоизоляцию поставил, чтобы вы меня, мудаки, не слышали. Мудила! Да слышу я вас, у вас люк открытый. О. Вот поэтому мы все в Москве такие злые. Сука, бля, не трогайте нас. Вот поэтому мы все в Москве такие злые. Сука, бля, идите все на. Давайте, давайте, чуваки, давайте. Траха, траха будет, нет? Давай, тормози, мол, давай, чё он там тебе хочет? Давайте, давайте, чё будет? Прыгай ко мне, пока я ловлю. Ну-ка. Да ладно, я словлю. Мимо летят авто,
На крышах у них мигалки. Для этих людей я никто, просто говно на палке. Когда они очень спешат, они могут сбивать пешеходов. Сегодня днем автомобиль со спецсигналом сбил человека, который пытался перебежать дорогу в неположенном месте. По предварительной версии, виновен в ней сам пешеход. Им трудно нас уважать при уровне их доходов. Вот поэтому мы все в Москве такие злые. Сука, бля, не трогайте нас. Вот поэтому мы все в Москве такие злые. Сука, бля, идите все нах. Я в гробу, меня везут на кладбище. Везут уже 6 часов, а ехать еще до херища. И все, кто пришли, чтобы со мной проститься, уже не стесняются вслух на тело мое материться. Любезный, дай проехать, пожалуйста. Блядь, шмёшься в шоке. Слышь, давай быстрее. Ну, давай проедь на самом деле, ну. Ты кому? Тебе, ёбану в рот. Ну, проедьте, ребята. Так, сейчас Спасибо большое.